Уже четвертий місяць Україна перебуває у стані політичної, соціальної та психологічної напруги. До всіх подій у Києві, а сьогодні ще й у Криму, додалася акція, яку прозвали ленінопадом. Хвиля повалення символу радянського союзу котиться Україною. Такі заклики лунають вже й у Лозовій. Які настрої та думки городян з цього приводу? Відношення до Леніна кожного своє. И если наш памятник, он существует в то я считаю, что он должен существовать. Это часть нашей истории. А уже отношения в каждом свои. Будь ласка, кто хочет, хай квиты принесе, кто хочет, хай. Я против. Ну, не хочу, чтобы в наш памятник. Я против. Садить на таких, что зносять Ленина. Ваши отношения к этому? Против. Зачем? Это вождь, который... Поддержал наш народ. Зачем его болеть? Ну сломаем. А что на место поставим? Ну есть осталось поколение. То, что он ходит, он там цветы положит, поклоняется. Вера какая должна в людини быть. Одни в церковь, одни в Далгенина идут. Я думаю, что он должен стоять, как и стоит Это Людина, когда... Витратила свій труд, коли зробила цей пам'ятник. Я думаю, він і рядом з, музеєм, рядом з музеєм. Ну, хай, якщо вони хочуть, це тоталітарний режим, що це пам'ятник тоталітарного режиму. Ну, хай приходять і розкажуть, що це тоталітарний. Я віднося до цього негативно. І з того, що ми його завалимо, нам краще завтра не стане жити абсолютно нічого. Я проти того, щоб завалили пам'ятник Леніна. Ми виросли на ідеях Леніна. Я проти. Потому что мы как работали над ним всем этот строили как в наше время все было, конечно, против. Я против этого. А что вы знаете о ленине? Это принципиальная позиция. Расскажите. Не, ну я просто против и все. Он никому не мешает. Этот памятник я считаю, он не мешает никому, и если у кого-то какие-то принципы, то я так не считаю. Все свадьбы, все, как бы у нас тоже свадьба была, и у моей дочки свадьба, все возле памятника фотографировались, всегда это в памяти. Ну не знаю. Если придумают какой-то супер красивый памятник. То есть идеологические моменты вас. Нет, нет, совершенно. Принтика, памятник должен быть. Да, да. Я против того, чтобы как бы, историю уничтожать. Это наша история, мы должны ее помнить. Если не будем помнить ошибок нашего прошлого, мы будем все время повторять и повторять, и наступать на те же самые грабли. Я говорю, ну, просто нашему правительству надо сделать, ну, подумать и вспомнить нашу историю, и чему были эти последствия. Конечно, сейчас другое время, современность, но... Все таки прослеживается та же тенденция. Все идет по спирали, история развивается. У нас много людей, которые еще жили при Советском Союзе, старики, ветераны, которые для этой память для них это священно. Почему это разрушать? Я не понимаю. Я против разрушения. Мое мнение такое: ну если уже как говорится, оно уже все отжившее, уже свое. Но только не надо их ломать. Надо, если, если хотят люди снести, цивилизованно да, это нужно это все сделать. Не надо есть. ничего ломать, ничего не надо вот так вот похабить, а потому так... что это наша память, это наша история. Ну, хотят убрать, если уже, ну, уберите его цивилизованно. А Где-то его, да. убирать, пускай убирают. Ну, не так, как вот показывала, накинули петлю, там завалили. Аккуратненько, цивилизованным образом пускай снимут и поставят туда, так, где кстати, они считают нужно. Пускай памятник. будет для истории, да? Я против, потому что это как-то хотя бы что-то к нашим детям ну, остается. Получается. Можно, она идет, например, я с дочкой иду, гуляем по площади, и она говорит, а кто это? Я ей рассказываю, кто это. Ну, я против. Как бы это история. Ну, а куда же без нее? Я считаю, это неправильно. Оно стояло как бы... Дети учили это, я учил в свое время. Про памятники, про Ленина. А сейчас зачем? Я категорически против. Надо сначала разобраться в этом деле. Вот ну, памятник насильно красивый, а вот в Это больше памятник архитектуры. Ну, чем его сносить? Ну, с него снесут. Потом что поставят золотой унитаз. Я пришла, я пришла согласиться. Сейчас провести, кольца. Нужно ли это жителям? Согласны, не согласны. Убрать легко построить. Наразі в Україні актуальною стала інша акція: єдина країна, єдина страна. Сподіваємося, що здоровий глузд та природне бажання всіх людей жити мирно переможуть амбіції політиків. На цьому крапка. Про все інше вже у п'ятницю.